чем с тобой. И женщины всегда нежнее с другими, чем с тобой. И случай потакает тем, кто не читает тебе. И жизнь, она всегда длиннее у тех, кто не с тобой. А у тебя одни долги, они всегда с тобой. И подкидные дураки командуют тобой, и неуверенность в себе преследует тебя. А небо требует смоги, распнись перед толпой. И ты берешь свой пистолет, свой черный-черный пистолет, калибром в легионы лет, и говоришь: отбой. Но мановение руки, но чей-то окрик след, но чей-то взгляд сквозь суету, и ты опять живой, и снова хрупкие мостки. Ступай по ним, поэт, не мой поэт, не мой поэт. Насвистывай и бой. У темной речки левый берег, где море снега лишь берез. То место, где застыло время, погиб поэт, великий рос. Январский день уж близок вечер, пока светлеет небо синь. Мороз и солнце дует ветер. Что ждет поэт впереди? Он оскорблен и жить не может, спокойно слыша сплетен вздох. Уж лучше смерть, но честь дороже, чем жизнь и трусость и позор. Дуэли много запрещали, без ран и крови, но теперь миролюбивыми речами не заменить кровопотери. Пуще всех супругу
ругань чиновников и собственные прозы и стихи. Так,